все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате, что-то резко. Лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься. А мой удел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонной челюдском я был как лошадь, загнанный в мыле пришпоренная смелым ездаком? Не знали вы, что я спасен дыму, в разворочённом боре быть из того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий? Лицом к лицу лица не увидать, большой видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, прямую гущу бурю вьюг его направил величаво. Ну, кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто трезв в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но трезво, знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтобы не смотреть людскую роту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб не жалея ни о чем себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах устала, что я пред всеми на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в извращенном бою быть из того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас срок событий. Теперь года прошли. Я в возрасте ином, и говорю, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным столом хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был, и что со мной осталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с круче. Теперь в советской стране я самый яростный попутчик. Я знаю, вы не там. Живете вы серьезным, умным мужем. И не нужна вам наша мельтайца. Никак не нужен. Живите так, как вас зовет судьба под кущей обновленной сени. С приветствием вас, помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.